Пошел дождь, сложно найти сухую траву, поэтому мы используем то, что осталось с прошлого года. Хорошо вымороженные ветки, они, как правило, не намокают. То есть ищем, по сути, прошлогодний сухостой, который нам пригодится в дальнейшем для разведения огня. Обычно на малине можно найти хорошие сухие ветки, которые хорошо разгораются, горят, поддерживают температуру. И практически в любой дождь или после дождя эти ветки не намокают. Если даже намокают, достаточно подержать в руках, и влага уходит. В осеннее и зимнее время это сухой кустарник, ветки елки сухие, которые находятся под кроной. Они очень хрупкие, смоленистые, хорошо поддерживают огонь. Всегда, прежде чем развести костер, происходит процесс заготовки. Заготовку надо учитывать по принципу от малого к большему. Вначале у нас задача достичь того, чтобы мы высекли искру. Эту искру раздули, подожгли хотя бы бересту, либо какую-то стружку. Сейчас я покажу, как она делается в мокром лесу. И в дальнейшем постепенно дополняя. Вот, к примеру, сухостой. Мы находим сухую ветку, проверяем губами. Если она сухая, оно чувствуется. И вот такие веточки нам помогут развести потом костер побольше, больше. Вертикально стоящие ветки во время дождя под деревьями, как правило, не намокают. Они хорошо ломаются, они хорошо проветриваются. Вот этого будет достаточно для того, чтобы мы могли развести небольшой костер. Загнилая, и она сухая. Вот этот гриб, в дальнейшем можно с него приготовить замечательный труд для того, чтобы добывать огонь. Какая бы ни была береза, она всегда имеет кору. Кора не гигроскопична, кора не гниет, она всегда сухая. Для разведения огня даже в мокром лесу кора самый незаменимый элемент. Она содержит деготь, смолы, которые хорошо горят, несмотря на то, что дымят, выделяют большое количество температуры. То есть с корой легко разводить. Если нету сухих деревьев, то нам подойдет и молодая кора, именно верхний слой, самый тонкий, который мы сейчас достанем. В зависимости от того, в каком лесу мы оказались, мы смотрим, что мы можем использовать под рукой. Если у нас сосновый еловый лес, то, естественно, сухие ветки мы берем еловые, сосновые, можно использовать смолу. Смола замечательно горит, из нее можно сделать свечки для переноса огня на территорию, на расстояние. Здесь мы видим, что у нас роща березовая, тем более после дождя, все влажное. На дереве видим растет чага, которую вчера не сняли окончательно. И нам надо определиться, чтобы место для костра было защищено от ветра, где мы сможем укрыться, где будет хотя бы защищено частично от дождя. Но в данном случае мы не будем разводить костер в лесу, мы сделаем это безопасно на дороге. То есть подготовимся обычное место. Трутовик. Потом все, что у нас есть, это подручный ножичек небольшой, с помощью которого мы можем заготовить кору. Если его нету, в общем-то, тоже не проблема. Мы определяем место. Я его определю просто как кора. Учитывая то, что земля мокрая, разводить любой огонь на сырой земле неразумно, потому что при температуре будет испаряться влага, и все, что мы будем разжигать, раздувать, будет у нас сохнуть. Поэтому мы можем подготовить заранее площадочку небольшую, проветриваемую. Принцип обычного колосника на печке, где есть доступ воздуха снизу для поддержания огня. Когда это все хорошо разгорится, уже будет достаточно для того, чтобы это не потухло. То есть такое небольшое место. Заранее, до того, как мы начинаем поджигать, заготавливаем разные фракции сухих веток, сухостоя, то, что мы нашли по дороге сюда. От малого к большому. В дальнейшем будут веточки, палочки. Я здесь не рассматриваю вариант заготовки дров сухих, потому что палок достаточно много больших, которые при высокой температуре уже будут гореть. В общем-то, сегодняшняя цель не создать огромный костер. Просто показать, как развести. Если кругом лес сухой и все палки мокрые, мы можем для начала заготовить вот такой вот труд. Берется любая палка мокрая, с нее счищается кора. Все, что мокрое, счищается. Туда в стороночку.
Наличие сухой древесины мы также проверяем губами, когда у нас ушел верхний слой. Все, древесина сухая. И теперь в заранее заготовленном месте мы собираем стружку. Делаем вот такую вот сухую стружечку, труд. Вот получается сухая фракция, которая легко будет тлеть, ее хорошо будет раздувать. Можете сами убедиться, что палка в данном месте сухая, здесь она полностью мокрая. В зависимости от типа древесины стружка получается более ровная, либо вот такая пушистая. Здесь не важно. Если у нас нет возможности взять природный труд, а поддерживать процесс тления необходимо, мы можем взять кусочек ткани нашей одежды, предварительно его разбив, растрепав, размочив, распушив. Если хлопчатобумажная ткань, вообще великолепно. То есть такое небольшое количество труда мы также кладем рядышком. Это для раздува. Сейчас в идеале вот лежат березы, мы возьмем еще несколько полосочек обычной бересты, тонкой. Это пока оставляем все здесь. И перемещаемся, вот лежит береза. Сама по себе береза может быть мокрая, но мы также снимаем все слои мокрой поверхности, очищая ее от внутренних окислений. Еще раз напомню, что сама береза, сама кора не гигроскопична, она не гниет. Изделия из бересты служат века. Главное отделить от влажной части. Совсем старую тоже не стоит брать, надо, чтобы такая была умеренная, чтобы она нормально делилась на тонкие волокна. Эти тонкие волокна будут нам играть роль бумаги. Верхние слои снимаем, тонкие оставляем. Процесс разведения костра в мокром лесу требует времени, терпения, потому что от него зависит потом в дальнейшем комфортное пребывание человека в данной окружающей среде. Это еще то, что мокрое, опять срезаем. Даже от трения образуется температура и поверхность высыхает. Можете убедиться, попробовать. Влажное становится сухим. Да, сухая, как бумага. Как бумага сухая, если ее при этом еще вот так вот распушить, образуются трещины, поры с воздухом и работает хорошо. Для того, чтобы развести огонь, надо 3 основных компонента. Это температура, воздух и сам горючий материал. В качестве горючего материала мы используем все, что нашли. В качестве воздуха мы будем использовать собственное дыхание. И теперь рассмотрим один из возможных вариантов разведения костра. У нас с тобой есть в заготовочке такой небольшой наборчик. Это камень-кремень, природный, обычный. Найти в лесу такой кремень тоже не составляет особого труда, практически в любой части, где растут деревья. Надо просто найти дерево, упавшее с корнем. И с годами, когда земля, грунт, находящийся в корневой системе, промывается дождями, он вымывает кремень. Кремень практически присутствует у нас везде. Если есть реки, карьеры, песок, всегда его можно найти на поверхности, либо на распаханных полях. Камень достаточно крепкий, отличается тем, что скалывается чешуйками. Камень холодный. Для того, чтобы высечь искру, нам необходим любой металлический закаленный предмет. Это может быть нож, это может быть кусок любого железа. У нас в данном случае нам повезло, это старинное настоящее кресало, которое использовали наши предки для разведения костра. В солнечный день мы можем использовать обычное увеличительное стекло, обычную такую лупу. Можно использовать оптику от бинокля, от снайперского прицела. В случае, если есть необходимость выживать, то здесь уже не до прицела. Мы просто разжигаем труд, раздуваем. Я также буду использовать маленький кусочек чаги, если я ее не потерял. Мы вчера собирали чагу. Ого! Сам полетишь вниз. Заготовка чаги.
народная медицина, методы оздоровления и лечения. Особенно онкологию лечит. Растет на березе в виде гриба. Губит дерево, человек выздоравливает. Ты держи его тогда. Сейчас я там еще маленький кусочек где-то. Опа. Природная аптека. Хороший кусок пошел. Цвет, то оставляем. Качество чаги определяется тем, что вот она черная, да, но она влажная. Вот, видно, что она податливая. Можно ножом чистить. Вот кусок, по сути, мы очистили. Сейчас мы его заготавливаем кусочками. Вот так маленького кусочка будет достаточно, чтобы... Видим, что чага сухая, она хорошо крошится, превращается в пыль. Особенности чаги сухой в том, что она очень хорошо поддерживает горение, поддерживает искру и выделяет большое количество температуры. В современных условиях, когда в магазине можно купить вот такое ферроцериевое огниво, где есть уже готовое кресало, искра высекается достаточно легко и мощно. Видите, какой искрой мы можем зажечь костер. Но этот способ, конечно, хорош, не всегда он может быть по другой. Мы будем использовать кресало и кремень. Быстрым скользящим ударом металла по кремню, по любому из острых углов, наша задача снять со кресала стружку и высечь искру. Вот мы видим высечение искры. Вторая задача, чтобы эта искра у нас упала непосредственно на то, что зажигает. Это труд. Трутом может быть чага, может быть любая тряпка. Я, допустим, когда выхожу в лес, использую жжёнку. Это обычная тряпка, которая сожжена в железной банке. Она достаточно хорошо гигроскопична, не намокает, позволяет просто ускорить процесс. Если А её какой это нету, материал? Что это? обычная ХБ, лен, любая не пластик, не синтетика, то, что не плавится. Просто он позволяет чуть-чуть ускорить процесс. Сверху мы можем наложить сюда чагу, сверху мы можем наложить наш труд, который будет воспламеняться вот таким вот образом. То есть мы делаем вот такую вот закладочку на кремнии. Очень важно по технике безопасности не сбить себе руки, которые находятся на кресало. Это может быть металлический предмет. Вот такой мы держим, может быть такой. Это может быть просто острый нож, который высекает искру. Главное, чтобы сталь была каленая. И зажав все это в руки, резкими движениями мы начинаем высекать искру. И смотрим, попадает она у нас туда или нет. Искры летят, значит шансы развести огонь у нас все-таки есть. Торопиться тут не стоит. Каждый раз, каждую искру смотрим, достигла она цели или нет. Вот мы видим, что у нас цель достигнута. Пошел процесс тления. Мы можем эту нашу вещь положить сюда. Прикрыть это кусочком чаги, который возьмет на себя часть температуры. И теперь все за нас делает воздух и горючий материал. Мы ускорим процесс тем, что будем дуть. Чага, она еще комаров отгоняет. Да, очень хорошо. Теперь берем тоненькие полосочки бересты, тоже подкладываем, пока у нас процесс тления там идет. Вот уже видим, как горит чага. По сути, это уже уголек, который способен нам разжечь в целом костер. У нас тлеет чага.
Даже если просто вот это все оставить, оно само перерастет в горение. Потому что температура постепенно возрастает, высыхают наши материалы, которые мы туда подсунули. Пошел момент истины. Ну, момент истины в том, что костер у нас получился. Костер у нас получился. Несмотря на затрату небольшое времени. Теперь главное в костре это равномерно подбрасывать топливо. Не забивать его сразу, не тушить. А для того, чтобы у нас был нормальный доступ воздуха. Убираем все ненужное нам, кремень. Используем то, что мы приготовили. На мокрой поверхности у нас, мы знаем, что там земля мокрая, поэтому костерчик разводим по чуть-чуть. Даем возможность нашему топливу прогорать, выдавать большую температуру, чтобы сушилось. А если есть возможность, мы делаем кострище, обкапываем? Не всегда, Да? не всегда. Лучше делать костер на помосте. Лучше собрать палки сухие, сделать помост. И уже только потом, когда у нас прогреется, высохнет земля, мы просто окапываем территорию, оставляя небольшой помост, чтобы поток воздуха был снисходящий вверх на костер. Принцип турбулентности. Если костер находится в яме, то тяжелее засасывать кислород, и он сам себя потушит. В данном случае у нас костер на прямой поверхности, на небольшом таком колодце, который мы сделали из дров. Это принцип обычного колосника. Снизу проходит воздух. Даже если этот воздух влажный, он все равно обогащен кислородом, и процесс горения развивается. Да, конечно, пришлось чуть-чуть подуть, но тем не менее мы разожгли с помощью обычного кресала и обычного кремния, с помощью высечения обычной искры. Если в реальных условиях у нас нет металла, то в принципе слабо, но искра может высекаться и камень об камень. Ее так особо не видно, но кусочки могут отлетать и высекать искру. А? Долго этим пытаться, интересно? Нет, недолго. Дело в том, что ферроцериевые вещи, все эти хорошо очень зажигают. Достаточно просто трут любую поверхность. Вот даже, к примеру, у нас есть кусочки чаги здесь, да? Мы упираемся, и что мы делаем? Для начала чуть-чуть наскрябываем туда, то есть сошкребаем. Начищаем чуть-чуть этого ферроцерия. То есть делаем место, вот где он лежит у нас. А потом его просто поджигаем. Видите, что происходит? Тление. И у нас уже кусочек чаги уже тлеет. Вот. Вот. В принципе, этого уже достаточно, чтобы из этого раздуть костер. Да, для начала не торопитесь. Не торопитесь. Для начала надо взять и ферроцерий чуть-чуть накрошить. Просто настругать. А потом резким движением раз. И все прогревается, вот он начинается процесс трения. Сама упавшая искра на какую-то поверхность, она не зажжет. К примеру, если у нас есть просто сухая береста, мы накрашиваем вовнутрь, делаем кулечек, пакетик продуваемый, потом одно движение, она вспыхивает, внутри ферроцерий горит, и у нас зажигается такая свеча, как трубочка. Вот даже видите, как дотлевая зажигается. Вот чага захватилась, и там, где у нас были кусочки, они вот зажигаются, повышая температуру. Ферроцерий — это такой магниевый с чем-то кремниевый состав, который хорошо при трении выделяет большую температуру, и стружка воспламеняется. Здесь же просто обычная углеродистая сталь, которая, снимаясь об кремень, который является крепче, тоже создает горячую стружку.
Есть способы, когда высекают наоборот, то есть держат металл, высекают кремнем. Это в том случае, если какая-то поверхность у нас здесь подготовлена струтом, ветер дует, и мы вот просто вот делаем вот таким вот движением. Видите, я даже могу свой мешочек зажечь. Те искры, которые капают, они могут захватиться и поджечь его, я его раздую. В зависимости от того, где мы делаем, в каких условиях. Даже мешочек, в который собирается обычно смола, трут, камушки, сам по себе хлопчатобумажный может служить трутом в случае, если нам необходимо будет разжечь костер. И у нас ничего нет под рукой. Минимальный набор, который можно собрать своими руками. Элементы выживания один на один с природой. Огня – это вода. Чем можно пища, ночь провести? Ну, провести ночь в первую очередь надо укрыться от ветра, от сквозняка, создать убежище, шалаш. У нас есть лапник, у нас есть трава, у нас есть палки. Мы можем сделать хороший топчан из травы. Самое главное, чтобы человеческий организм не терял температуру при контакте с землей. Надо ограничить максимально контакт тела с землей. Для этого делается либо стеллаж из сухих веток. Обязательно стеллаж должен делаться из вот такого вот валежника, который уже сухой. Сухая древесина не забирает тепло, даже если лежать некомфортно, все равно будет сухо. Желательно траву искать тоже, либо сухую, либо искать осоку, либо в летнее время можем использовать лапник. В зимнее же время наоборот, лапник это влага, он такой же холодный. Зимой мы ищем сухую траву, камыш, либо береста. Очень хорошо изолирует тепло у нас береста. При таком наличии поваленных деревьев просто себе лежак можно сделать из бересты. Сверху мы делаем обычно либо односкатную дневку, односкатный настил, либо просто можем засыпаться в каком-то сухостое веток. Желательно, чтобы все-таки был костер. Для того, чтобы костер был эффективный, мы делаем отражатель. Втыкаются 4 палки и набором накидывания сверху делается небольшая стеночка. Стенка способна отражать тепло в направленном направлении, где мы будем находиться. Для того, чтобы спать комфортно, дров надо заготовить на всю ночь и выбрать такой тип костра, который вы можете не вылазить из собственного убежища, там, грубо говоря, ногой подталкивать, либо который будет гореть всю ночь. Это сухие бревна, которые долго горят. Желательно не береза. Береза хороша у нас для настила, для кровли, хороша кора березы. Но сама по себе береза для костра категорически не годится. Потому что горит плохо, она требует высокой температуры. В этом случае лучше, конечно, использовать хвойные породы деревьев. Осина? Сухие. Осина. Осина, тополь нормально. То есть это легкие породы деревьев, которые легко обрабатываются, легко заготавливаются и хорошо горят. Даже вот очень часто у нас здесь есть и можжевельник, можно найти сухой, можно найти ольха, вот кусочек ольхи, ольха хорошо горит, она сухая. К примеру, если у нас нет дров, вот видите, расщепленное дерево, да, это береза, но щепа березы, это внутренняя часть подкорная, называется заболонь. Она хорошо высыхает, она тоже хорошо горит. Вот сверху над Константином мы видим кусочек чаги. Это идеальное средство для того, чтобы у нас ночью поддерживать огонь. Бросая чагу в костер, даже если она влажная, да, она будет играть роль угля. Вот мы ее сейчас положим. Поклали ее сюда в огонь. Вот. Она постепенно высохнет, и по мере высыхания ее оболочка будет тлеть. То есть это природный уголь. И в случае, если мы даже уснули во время там ночевки в лесу и забыли про огонь, то чага будет поддерживать его как уголь. Она медленно будет тлеть, выгорать, давать какое-то тепло, и по мере высыхания вот наружная оболочка будет гореть, а внутренняя будет высыхать и потихоньку прогорать. То есть очень удобное средство для выживания. С помощью чаги можно перенести костер. Когда у нас кусочек чаги затлевает с краешку, мы взяли, вот она, видим, да? Вот тление будет долгое, медленное, мы взяли в руку и перемещаемся на выход. Если мы оказались в экстремальной ситуации, потерялись, попали в авиакатастрофу, либо нам надо выйти на свою территорию, с территории оккупированной, и нам надо пронести костер. Вот таким способом, чтобы каждый раз не разжигать, мы можем просто переносить огонь. Какую-то емкость он будет гореть? В котелок ее бросить? Намного проще делается расщепленная палка, вставляется. Когда мы идем, просто воздухом продувается, она нормально горит. Принцип прищепки, да, расщепляется просто палка. Сосновая расщепляется лучше.
Вначале делаем, обозначаем место нашего расщепления. Ни в коем случае не рекомендую расщеплять вот так. Во-первых, выскочит в сторону, разрежет вам руку. Во-вторых, просто поломается. Вот. Для щепы лучше брать ветку зеленую, не сухую. Это я взял сухая, которая попалась. Зеленую ветку зажали и понесли. Не обожгем руки, ничего. То есть такой вот как вариантик. Если нам надо будет поймать, к примеру, змею, берется такая же щепочка, вставляется палочка на растяжку вот здесь вот. И вместо змеи мы просто втыкаем, палка выпадает, ее зажимает, мы поднимаем готовое жаркое на костер. По сути, самоловчик такой. Вот сейчас видим, что костер у нас будет затухать, мы его не поддерживаем. Но чага в нем будет сохранять еще долго тепло, температуру и позволит нам не потерять огонь в лесу. На этом на сегодня все. Да. Продолжение о чаге в нашей рубрике, да.